Не думай о времени. После и до не более чем слова. Я буду стареть, как Жан-Поль Бельмондо. Глубоких морщин и трава за ними, пустыня седых волос и пройденных рубежей. Тогда и шепнет мне твой Дед Мороз: пойдем, нам пора уже. Он, видимо, дочка, устал в пути. Ему без меня никак. А значит, и папе пора идти. Разбавить тоску старика. Помочь ему с письмами и в ночи пройти сквозь окошек створ, чтоб каждый ребенок сумел получить подарок под Рождество. Когда мы расстанемся, не реви, надежда моя и свет. И помни, для нашей с тобой любви, страдания и смерти нет. Есть только одна бирюза небес, спасение. А пока я буду дожди посылать тебе, зашитые в облака, о том, что болит в непроклятную ночь опора моя и суть. Пиши. И оттуда смогу помочь. Придумаю что-нибудь.